привет! Вы на канале Кир МСМ. И сегодня у нас суббота, а у нас веселая суббота. И сегодня на веселой субботе мы не как всегда собираем самоделку, потому что, кстати, сегодня у меня ремонт здесь, скажу. Скоро у меня будут поклеены вот такие обои. На следующей веселой субботе вы увидите уже поклеенные обои, может быть, и я расскажу, как все будет. Ну, то есть я пока не буду ничего рассказывать, спойлерить, так сказать. Вот. Ремонт у меня, вот здесь уже обои подраны, получается, вот такие обои поклеены, ну, короче, поняли. И второе. Я хотела попробовать фирменный набор Галамарт. Смотрите, открыл фирменный набор Галамарт. Такое. Такая штука. Кстати, почему я снимаю обзоры уже, 2 недели? Я просто что-то не на что снимать, так сказать. Ладно, сейчас мы посмотрим с вами на веселой субботе вот этот набор Галамарт. Вот такая коробочка, я его уже собрал. Галамарт. И, здесь так странненько. Смотрите. Вот это все, что осталось после сборки. В прямом смысле. После сборки осталось наклейки. И 3 детальки. Зеленая пластинка на 2 без пинов. И 2 вот таких детальки. Не знаю, почему их положили. Ладно, сейчас мы сделаем сам обзор. Это инструкция. Начнем, пожалуй, с фигурки. У них цельная фигурка. То есть цельная фигурка. Она цельная. То есть у нее снять можно прическу. А остальное тело, оно цельное. Голова у нее, конечно же, трудно, но поворачивается. То есть и трудно обратно поворачивается. Вот такая фигурка. То есть она цельная. Вот такие у нее ножки. Это не леговская фигурка. Не формата лего, то есть она другого формата. Получается, у нее вот такие штаны. Такая оранжевый торсик. Она цельная. И руки у нее уже были вставлены. То есть не надо здесь мучиться. И, в общем-то, вот такая фигурочка. Вот. Дальше у нас идет тележка. Такая тележечка. Даже не знаю, чем тележка такая. Лучше бы они сделали сборную тележку, потому что у этой она не катится как бы. То есть у нее пририсованные колесики. Она не катится. Она сделана из 2 деталей. Вот, смотрите, вот такая деталь и вот такая. Скрепить ее достаточно сложно. Попасть на эти... Оп, я скрепил. Вот такая тележечка. Она, кстати, не такая уж и уместительная, но входит в нее примерно 3 баночки. Ладно, теперь смотрим сам магазин. Витринка. Такая витрина. Здесь у нас стоит какой-то молоток, наверное, потому что для инструментов здесь отдел. Какие-то 2 баночки и, как я понял, порошок какой-то. Вот такая витринка. Сделано так примечательно. Вот сюда еще можно ставить. Вот, короче, такая витринка. И вторая витрина, это вот такая витрина. Написано здесь все для дома. Что у нас здесь есть? Как я понимаю, какая-то большая банка порошка, потому что, это очень похоже на какой-то порошок. Какая-то коробка, похожа с игрушками. Какая-то соль. Мед, похоже, какой-то. Я так думаю, молоко, а это эфир. Вот такая витрина. Вот что здесь не закрыли, это, конечно, минус. Могли бы закрыть. И сразу вместительность тележки. Она не такая уж и вместительная. Если вы положите в нее эту коробку, то вы больше ничего в нее не положите. В прямом смысле. Смотрите. Вот какая вместительная. Вмещает 1 коробку. Хотя если вы в нее положите... Оп. Сейчас отдер. Вот отдер. Порошок, то сюда еще войдет, я думаю, 2 баночки где-то. Если так напихать. Вот, молоко может сюда войти. Вот такой наборчик. Купить набор, соответственно, можно только в Галамарт, потому что он фирменный Галамарт. Вот так вот он выглядит. Кстати, достаточно неплохой. Я могу даже посоветовать.
Ну и, кстати, еще хотел сказать, что изображение вот здесь отличается от того, что у нас получилось. В прямом смысле, смотрите. Вот эта витрина должна быть наоборот, смотрите. То есть здесь нам показано наоборот, а в инструкции показано так. То есть смотрите, в инструкции показано, что ее надо собрать так. Если даже покажу. Вот. Мы видим вот так. Ну, а это также собрано, только на коробке мы не видим еще 2 баночки, а в инструкции они есть. Вот, смотрите. Вот такой набор. Ладно, всем пока! Вы были на канале Кир МРСМ. Это была Веселая Суббота. Всем пока!